Руда — социально неловкий неудачник, который даже не смотрел в глаза девушкам. Но после того, как он проиграл друзьям в глупом споре, он признается в любви самой красивой девушке в школе, которая почему-то соглашается встречаться с ним и позволяет ему хлопать в ладоши, когда он захочет. Все начинается в первый день учебы, когда Руда мечтает о Луне, самой крутой и желанной девушке в их школе. Руда думает, что они с Луной из разных миров, и если он когда-нибудь подойдет к ней, его сердце будет готово выпрыгнуть из груди от волнения. Позже в классе Луна заполняет анкету вместе с подругами, а Руда радуется, что они учатся в одном классе. Но его радость сменяется разочарованием, когда он слышит, как мальчики сплетничают о Луне. Они говорят, что она меняет парней как модели в Инстаграм, и ей никогда не бывает достаточно одного партнера. Один из мальчиков даже намекает, что она любит заниматься взрослыми делами. Но мистеру Симпаки Аруто все равно, он слышал такие слухи с 1 класса. Тем временем он понимает, что, несмотря на то, что он учится в выпускном классе, он все еще неудачник, у которого всего 2 друга, такие же жалкие, как и он сам. Пока Руда погружен в свои мысли, Луна неожиданно подходит к нему, чтобы попросить карандаш. Он приходит в себя и нервно протягивает ей карандаш. Но вместо того, чтобы сразу уйти, она задерживается рядом, и Руда удается хорошенько ее рассмотреть. Он краснеет, как новобрачный, и восхищается тем, как легко Луна общается со всеми. Он вспоминает, что с 1 класса Луна всегда была дружелюбной со всеми и относилась ко всем одноклассникам с одинаковым уважением. Затем Луна возвращает Руда карандаш, и их короткое общение заканчивается. Во время обеда на крыше школы Руда присоединяется к своим друзьям и Какаве и Нисиде, которые увлеченно обсуждают игры. И Какава жалуется, что не спал всю ночь, играя в онлайн-игры, и теперь чувствует себя уставшим. Нисида тоже признается, что все утро играл в видеоигры и поэтому опоздал в школу. Оба неудачника беспокоятся, что из-за игровой зависимости они могут провалить экзамены. Руда пытается поддержать друзей и говорит, что тоже не уверен в своих силах на предстоящих экзаменах. Но его друзья раздражены его словами и отмахиваются от него, потому что знают, что он точно хорошо сдаст экзамены. Они настолько уверены в этом, что предлагают Руда поспорить. Тот, кто наберет больше баллов на экзаменах, сможет заставить 2 других делать все, что захочет. Руда удивляется и спрашивает, зачем им вообще спорить на такую ерунду, но в конце концов уступает давлению сверстников. Через несколько дней объявляют результаты экзаменов, и, как и ожидалось, Руда получает самые высокие оценки в своей группе. Друзья вспоминают о споре и дают ему сложное задание. Теперь Руда должен признаться в своих чувствах девушке, которая ему нравится. Может, он и хорош в сдаче экзаменов, но они знают, что у него социальные навыки, как у зубной щетки. Они с нетерпением ждут, когда его отвергнут, и в конце концов заставляют Руда согласиться на спор. Позже, в тот же день, Руда нервно ждет в назначенном месте, а и Какава и Нисида наблюдают за ним из кустов, как в каком-нибудь японском фильме. Руда начинает думать о своей скучной школьной жизни, которая в основном состоит из мыслей о Луне. Он решает, что признание в любви, даже если его отвергнут, поможет ему двигаться дальше. Оказывается, Руда уже передал Луне записку, но теперь он сомневается, что она придет сюда. К счастью, через несколько минут Луна действительно приходит на место, держа записку, и лицо Руда краснеет, как помидор. Она дразнит его за излишнюю формальность и говорит, что как одноклассник он мог бы подойти к ней напрямую и открыто обсудить все, что хочет. Услышав это, Руда собирается с духом и признается Луне в своих чувствах. Он говорит, что считает ее милой, и Луна тоже краснеет. Руда начинает паниковать и надеется, что она отвергнет его, чтобы он мог жить дальше. Но, к его удивлению, Луна не дает ему пощечину за признание и соглашается пойти с ним на свидание. Руда сомневается, что это правда, и чувствует, что ему это снится. Тем не менее, он нервно принимает ситуацию, а Луна предлагает пойти домой вместе. Тем временем и Какава, и Нисида, которые все еще прячутся в кустах, в шоке. Пока Луна и Руда идут домой, он все еще не может поверить, что ему повезло быть с такой красоткой, как Луна. Он так смущен, что открыто спрашивает ее, почему она согласилась пойти с ним на свидание. Но Луна проявляет зрелость и говорит, что приняла его признание, потому что хочет узнать его как личность. Руда удивлен ее прямолинейностью и задается вопросом, не поэтому ли она встречалась с несколькими парнями. Раздраженная Луна говорит ему, что она не встречается с кем попало, и у нее тоже есть свои стандарты. Она подчеркивает, что никто раньше не признавался ей в любви с такой искренностью и обещает быть верной ему. По дороге домой Мута начинает думать, что слухи о Луне могут быть правдой. Вскоре они доезжают до ее остановки, и Луна приглашает его проводить ее домой, на что он соглашается.
В ее доме Луна предлагает ему зайти и даже говорит, что ее родителей нет дома. Нервничая, но заинтригованный, Руда принимает предложение и заходит внутрь. Пока Луна выходит за напитками, любопытство Руда заставляет его заглянуть в ее комнату. Он подается своим желаниям и открывает ее шкаф как раз в тот момент, когда возвращается Луна. Несмотря на то, что она видит, как он роется в ее шкафу, Луна достает топ и спрашивает, идет ли он ей. Затем она садится на кровать Скола и приглашает его присоединиться к ней. Когда он садится, Луна небрежно предлагает ему принять душ и начинает расстегивать рубашку. Рута говорит, что еще слишком рано для такой близости и что она даже не знает, как произносится его имя. Луна соглашается, но говорит, что он ее парень, и спрашивает, не интересует ли его физическая близость. Рута отвечает, что хочет сначала укрепить их отношения и не хочет, чтобы она чувствовала себя обязанной поддерживать их связь. Из-за этого разговора Рута понимает, что предыдущие парни Луны, скорее всего, бросили ее из-за того, что она не хотела торопиться с физической близостью. Он клянется, что будет другим и всегда будет ставить ее комфорт на первое место. Луна признает его уникальный подход и говорит, что не знала, что такие парни вообще существуют. Как будто, чтобы показать, какой он неудачник, Руда признается, что она его первая девушка и что у него нет опыта общения с девушками. Он еще раз подчеркивает, что хочет, чтобы она занималась близостью только тогда, когда она действительно этого хочет, а не из страха потерять его. Тронутая этим жестом, Луна соглашается не торопиться и предлагает просто наслаждаться временем, проведенным вместе. Позже, когда Рюта собирается идти домой, он начинает жалеть, что не поддался искушению. Через несколько дней Рюта снова идет в школу, все еще думая о том, как такой жалкий ботаник, как он оказался с такой красивой девушкой, как Луна. Пока он думает об этом, Луна пишет ему, что проспала и может опоздать в школу. Рута, который не привык к тому, что у него есть девушка, очень смущен этим сообщением, но все же отвечает. Через некоторое время Рута приходит в школу до начала занятий, и вскоре появляется Луна. Она быстро садится на свое место и начинает болтать с подругами. Тем временем влюбленный Рута не может оторвать от нее глаз, и когда Луна замечает это, он краснеет, как девчонка. Позже Рута рассказывает своим друзьям-неудачникам о своих отношениях с Луной, и они в шоке от того, что их друг наконец-то нашел себе девушку. Один из друзей шутит, что Рута уже потерял невинность, на что Рута отвечает, что ничего подобного еще не было. Друзья дразнят его, советуя всегда носить с собой презервативы, но этот разговор только смущает Рута. Он настаивает, что они слишком много думают об этом, ведь он только начал встречаться с Луной, и у них еще будет много возможностей для таких глупых разговоров. Однако его друзья сомневаются, что Рута сможет встречаться с такой популярной и опытной девушкой, как Луна. Они говорят, что Луна меняет парней чаще, чем он может сосчитать, что контрастирует с его замкнутым образом жизни. Услышав все это, Рута понимает, что его друзья правы, и начинает немного волноваться. На уроке Луна подходит к нему, чтобы поговорить, и это привлекает внимание их одноклассников. Подруга Луны, Никару, сердито смотрит на него, заставляя его нервничать еще больше. Не выдержав взглядов ненавистников, Рута извиняется, говорит, что у него есть домашнее задание, и уходит. В течение дня Луна продолжает держаться рядом с Рута в школе, что ему нравится, но он также испытывает стресс из-за внимания других, особенно ботаника Никару. Затем Рюта просит Луну встретиться наедине и спрашивает, рассказала ли та своим друзьям об их отношениях. Луна подтверждает, что рассказала, и Рюта говорит, что никому не рассказывал, хотя в тот день он рассказал и Какаве, и Нишиде. Он нервно спрашивает, могут ли они пока держать их отношения в секрете. Луна, будучи спокойной девушкой, соглашается на это предложение, но спрашивает, как они будут общаться, если им придется притворяться, что они не пара в школе. Рута предлагает делать это вне школы или по выходным. Взволнованная упоминанием о выходных, Луна предполагает, что он приглашает ее на свидание и даже предлагает сделать это в субботу, так как в воскресенье она занята. Рюта, который очаровывает ее как мокрое бумажное полотенце, видит ее энтузиазм и не может отказаться от предложения, хотя на самом деле не собирался приглашать ее на свидание. Дома Рюта паникует из-за предстоящего свидания, ведь он никогда не встречался с девушками за пределами школы. Вдобавок ко всему, Луна звонит ему по видеосвязи, что застает его врасплох. Она спрашивает о планах на свидание, и Рута, который не готов, говорит, что они посмотрят фильм. Все еще волнуясь, он признается, что посмотрел очень мало фильмов и не может выбрать ни один. Когда Луна спрашивает, почему он пригласил ее на свидание, Рута говорит, что хочет узнать ее получше и стать ближе, заставляя ее покраснеть. Она называет его уникальным, и сердце Рута, а также кое-что еще, наполняется нежностью. На следующий день Рута и Луна встречаются и идут за покупками.
Луна в восторге и, как типичная девушка, примеряет несколько повседневных нарядов. Рута восхищается ею, но ему кажется, что он не соответствует ее очарованию. Тем не менее, он помогает ей нести сумки и остается рядом с ней. Затем они идут в кафе, где Луна спрашивает, не скучно ли ему было во время шопинга. Как настоящий простак, Рюта говорит, что видеть ее счастливой делает его счастливым, и Луна снова краснеет. Их разговор прерывает звонок Никару, и из их разговора Рюта понимает, что Никару уговаривает Луну расстаться с ним. На следующий день Рюта пишет Луне, но не получает ответа, что необычно, потому что она всегда отвечает быстро. Проходит несколько часов, а ответа все нет, и он начинает нервничать. Он думает, что Луна изменяет ему с другим парнем. Проигравший не понимает, что люди иногда бывают заняты, и начинает играть в видеоигры, чтобы справиться с чувством обреченности. На следующий день в школе Рюта видит, как Луна разговаривает с другими мальчиками, и это его сильно расстраивает. Его настроение становится еще хуже, когда Луна позже пишет ему, что они должны встретиться в парке для важной встречи. Боясь, что их отношения закончатся, Рюта готовится к худшему, стараясь сохранять спокойствие. Однако, когда они встречаются в парке, Луна с радостью показывает Рюта свой новый чехол для телефона и дарит ему такой же, но в ограниченном выпуске. Она объясняет, что была с Никару, который помог ей купить чехлы, и их телефоны разрядились, поэтому она не могла ответить. Рюта ошеломлен сюрпризом и даже чувствует себя идиотом из-за того, что сомневался в ней. Он так взволнован, что расплакался и поблагодарил свою девушку. По дороге домой Луна говорит, что чехлы для телефонов — это подарок на их первую неделю отношений, показывая, насколько серьезно она относится к их отношениям. Затем Рюта рассказывает историю из школы, когда он признался девушке, которая отвергла его, сказав, что видит в нем только друга. Луна в шутку отвечает, что на самом деле хорошо, что она его отвергла, иначе они бы не были вместе. Она добавляет, что ее родители, которые познакомились в школе, поженились, но сейчас в разводе. Пока они разговаривают, мимо проезжает мощный суперкар, и Рюта начинает рассказывать ненужную информацию об автомобилях. Луна находит это сексуальным и говорит, что впервые видит его таким открытым. С другой стороны, она делится своим желанием поскорее повзрослеть, но также признается, что прошлые отношения заставили ее сомневаться в любви. Несмотря на свой опыт, в душе она чувствует себя ребенком и не воспринимает все всерьез. Рюта уверяет ее, что она идеальна такая, какая есть, и что он ценит ее яркую индивидуальность. Луна тронута его словами и игриво предлагает им пойти домой. Рюта следует за ней как настоящий простак, решив узнать о ней больше, несмотря на то, что чувствует, что не подходит ей. Когда они приходят домой, Луна звонит Никару, чтобы поблагодарить ее за помощь с чехлами для телефонов. Однако Никару предостерегает ее от Рюта, так как все еще не доверяет ему. На следующий день в школе Рюта в восторге от своего нового чехла для телефона и показывает его как олимпийскую медаль. Однако его настроение внезапно портится, когда учитель представляет новую ученицу по имени Мария. Это та самая девушка, которая отвергла его много лет назад в школе. Вскоре после этого Мария представляется классу и очаровывает всех мальчиков своей внешностью. Все парни в классе с восторгом обсуждают ее, как будто она новая видеоигра, вышедшая на рынок. Пока все обсуждают ее, Рюта вспоминает свои школьные годы, когда он признался Марии, но был жестоко отвергнут. Он убеждает себя, что ему не нужно переживать из-за прошлого, потому что теперь он встречается с такой крутой девушкой, как Луна. Тем временем Мария тоже замечает Рюта в классе и явно шокирована. Чтобы еще больше усложнить ситуацию, учитель сажает Марию рядом с Рюта, который теперь бледен как полотно. После урока Мария подходит к Рюта и спрашивает, действительно ли он тот самый парень, который осмелился сделать ей предложение много лет назад. Рюта от смущения начинает мочиться в штаны, а затем подтверждает, что это действительно он. Он решает держаться подальше от Марии и сосредоточиться на своей более привлекательной нынешней девушке — Луне. Затем Рюта быстро выходит из класса, но проблемы не оставляют его, когда он сталкивается с лучшей подругой Луны — Никару. Она ест картошку фри и, увидев Рюта, тут же загоняет его в угол. Рюта, которого уже трясет изнутри, нервно спрашивает, не сделал ли он что-то не так. В ответ она просит его подождать, пока она доест картошку, иначе она остынет и размокнет, если она не съест ее сразу. Когда она заканчивает, Никару сообщает, что у Луны день рождения в следующее воскресенье. Это удивляет Рюта, который понятия не имел об этом. Никару так злится на то, что Рюта не знает дату рождения своей девушки, что спрашивает, серьезно ли он относится к их отношениям. Рюта пытается оправдаться, настаивая на том, что он серьезен, и Никару говорит ему, чтобы он как следует отпраздновал день рождения Луны. Когда она собирается уходить, Рюта останавливает ее и спрашивает, какой подарок он должен подарить Луне. Никару саркастически предлагает ему спросить ее напрямую.
Но когда Рюта объясняет, что хочет сделать ей сюрприз, как она сделала ему с чехлом для телефона, Никару смягчается и предлагает варианты. Они не знают, что девушка тайно фотографирует их, делая вид, что они тайно встречаются за спиной Луны. После школы на вокзале Рюта встречается с Луной, которая, похоже, не в лучшем настроении. Она показывает ему групповой чат, где выложено фото с ним и Никару. Ходят слухи, что он встречается с Никару за ее спиной. Луна строго спрашивает, был ли он с Никару и что он с ней делал. Взволнованный Рюта объясняет Луне правду и говорит, что он действительно встречался с Никару, но только чтобы обсудить ее день рождения. Чтобы доказать, какой он подкаблучник, Рюта спрашивает, не хочет ли Луна отпраздновать его вместе с ним. Услышав это, ее настроение сразу меняется, и она с радостью соглашается, прежде чем уйти. Оставшись один, Рюта задается вопросом, не ревнует ли Луна, но отмахивается от этой мысли и решает сделать праздник идеальным. Через несколько дней наступает день рождения Луны, и она вместе со своим новым парнем-подкаблучником отправляется на свидание в Харадзюку. Идея принадлежала Никару, и, как она и предсказывала, Луна в восторге от этого оживленного места. Они заходят в кафе и пьют чай с шариками, который ей очень нравится. Рюта рад видеть Луну такой веселой и жизнерадостной. Но когда она предлагает разделить счет, он настаивает на том, чтобы заплатить за нее. Затем он достает карту, над которой работал целую неделю. На этой карте указаны адреса различных кафе с чаем с шариками в Харадзюку. Затем Рюта начинает рассказывать о нюансах чая с шариками в каждом кафе. Ему требуется некоторое время, чтобы понять, что он увлекся и болтает как сумасшедший, что заставляет его паниковать. Луна очень удивлена всей этой информацией и спрашивает, так ли сильно он любит чай с шариками. Однако Рюта признается, что изучил все это, потому что слышал, что она любит чай с шариками и просто хотел, чтобы она хорошо провела свой день рождения. Тронутая этим жестом, Луна говорит, что никто никогда не делал для нее ничего подобного, и благодарит Рюта. Затем они проводят день, посещая разные кафе и пробуя разные виды чая с шариками. На последней остановке Рюта предлагает Луне последний чай с шариками, говоря, что он слишком сыт, чтобы пить. Но она настаивает, чтобы он попробовал, и в итоге они пьют из одной трубочки, дразня друг друга тем, что у них был непрямой поцелуй, отчего омега-подкаблучник Рюта сильно краснеет. Когда свидание подходит к концу, Рюта пытается подарить Луне подарок на день рождения, но понимает, что у него мало денег. Он извиняется и даже признается, что выбрал подарок, но не смог его купить. Луна, однако, берет у него карту с адресами кафе и говорит, что это идеальный подарок, потому что он вложил в него столько усилий и обещает хранить его как сокровище. Рюта обещает, что они еще вернутся в другие кафе с чаем с шариками, и Луна благодарит его за то, что он сделал ее день рождения особенным, и заканчивает свидание на высокой ноте. На следующее утро в школе Рюта снова слышит, как одноклассники распускают грязные слухи о Луне. Во время обеда с друзьями он подтверждает, что кто-то злонамеренно распускает о ней сплетни. Однако после перерыва Мария, похоже, испытывает к Рюта новые чувства. Сначала она предлагает ему печенье, которое он робко принимает. Затем она делает вид, что забыла свою книгу и берет его книгу вместо своей. После того, как учитель уходит, Мария даже извиняется за то, что отвергла его в школе. Признаваясь, что тогда она была в замешательстве. Она называет его милым и предлагает пойти с ним на свидание. Однако потрясенный Рюта отказывается, говоря, что он больше не неудачник, как в школе, и теперь у него есть горячая девушка. Когда Мария настаивает, чтобы он сказал, кто это, Рюта отказывается, говоря, что это секрет. Через несколько минут Рюта выходит в коридор и видит, как какой-то парень ведет Луну в класс. Он нервно следует за ними и заглядывает внутрь, не привлекая внимания. Рюта видит, как парень признается Луне в любви, но она категорически отвергает его, говоря, что у нее уже есть парень. Парень оскорбляет ее парня, и Луна защищает Рюта, называя его добрым и говоря, что встречается с ним, потому что уважает его застенчивость и никогда не будет его стесняться. Подслушав весь этот разговор, Рюта еще больше восхищается Луной. Вернувшись в класс, он размышляет над словами Луны, когда к нему подходит Мария. Она начинает рассказывать обо всех слухах о Луне и как второстепенный персонаж добавляет несколько уничижительных комментариев. Это, естественно, злит Рюта, и он спрашивает, не Мария ли распускает все эти грязные слухи. Мария придумывает самое нелепое оправдание и говорит, что не помнит, но предполагает, что Луна сама всем рассказала. Пока Мария продолжает оскорблять Луну, Рюта выходит из себя и защищает ее, говоря, что Луна добрая, заботливая и совсем не такая, как о ней говорят. Мария спрашивает, откуда он так много о ней знает, и в порыве страсти Рюта встает и заявляет, что он парень Луны. Он не понимает, что говорит слишком громко, и это шокирует Луну, Марию и весь класс. Все в классе слышат, что он говорит
Но никто не верит, что такой неудачник, как он, может встречаться с такой злодейкой, как Луна. К счастью, Луна сама приходит ему на помощь и подтверждает, что все, что он говорит, правда. Это убеждает учеников, которые меняют свое мнение и хвалят Луну, понимая, что слухи о ней были ложными. Все внезапно превращаются в подкаблучников и обещают усердно работать, чтобы завоевать ее расположение. Все выглядят счастливыми, кроме ревнивой Марии, которая в ярости от недавнего поворота событий и выбегает из класса. Рюта видит это и бежит за ней, прося выслушать его. Мария, напротив, так взбешена, что просит его перестать ее преследовать. Когда Рюта обвиняет ее в распространении слухов, Мария признается, что сделала это, потому что не хотела, чтобы Луна затмила ее. К его полному удивлению, Мария выдает сенсационную новость. Они с Луной сестры-близнецы. Рюта ошеломлен, и Мария объясняет, что всегда проигрывала Луне и хочет, чтобы ее любили так же, как ее. Когда она думает, что Рюта смотрит на нее свысока, он уверяет, что она его неправильно поняла. Как интроверт, который с трудом выражает свои чувства и беспокоится о мнении других, Рюта говорит, что полностью понимает ее. Он призывает ее найти того, кто действительно ее понимает, и мотивирует стать лучшей версией себя. Мария так смущена своим поступком, что просит его не утешать ее. Когда она спотыкается на лестнице, Рюта подхватывает ее, спасая от падения. Мария краснеет, называет эту неловкую ситуацию глупой и уходит. Вернувшись в класс, Рюта встречает Луну и очень рад ее видеть. Появляется Никару, хвалит Рюта за его поступок и говорит, что уходит на подработку. Когда Рюто и Луна идут домой, Луна спрашивает, почему он рассказал об их отношениях, ведь это нарушило их правило хранить это в секрете. Рюта объясняет, что услышал обидные слухи о ней и почувствовал, что должен сказать правду. Луна тронута этим жестом и не может сдержать слез. Она понимает, что он сделал все это ради нее. Она подозревает, что Мария распустила слухи, и признается, что хотела рассказать Рюта о своей сестре, но не смогла. Затем Луна спрашивает, почему Рюта решил встречаться с ней, несмотря на слухи о ее прошлом. Он отвечает, что ее прошлое не имеет значения, потому что он любит Луну такой, какая она сейчас. Тем временем Мария сидит на лестнице и думает, не влюбилась ли она в Рюта, но отвергает эту мысль как катастрофическую. Дома Рюта волнуется, потому что теперь весь класс знает, что он встречается с Луной. Однако в школе все кажется нормальным, потому что его новые отношения помогают ему, даже без его ведома. В кафе Луна благодарит Рюта за то, что он сделал ее день рождения особенным, благодаря своему продуманному плану. Теперь она хочет отплатить ему за щедрость, сделав что-то, что ему нравится, поэтому спрашивает, чем он занимается в свободное время. Рюта нерешительно признается, что по выходным смотрит прямые трансляции игровых комментариев. Когда Луна спрашивает, что это такое, он снова пускается в подробные объяснения, но понимает, что говорит как какой-то неудачник. Смущенный, он показывает ей прямую трансляцию, и Луна наслаждается этим, сближая их. Рюта думает, что Луна все больше привязывается к нему, и их отношения становятся крепче. Во время обеда с друзьями они дразнят Рюта за то, что он не поцеловал Луну, хотя у него был шанс. Рюта признается, что ему трудно целоваться, и просит совета, но его друзья, которые сами неопытны, смеются. Рюта решает начать с того, что возьмет Луну за руку, и они втроем начинают планировать миссию по держанию за руки. Позже Рюта приглашает Луну на свидание, и она с радостью соглашается. Он делится своим планом с друзьями, и во время свидания в парке они отправятся кататься на лодке. А когда Луна споткнется, садясь в лодку, он возьмет ее за руку. В классе, мечтая об этом, Рюта застает врасплох вопрос учителя. Однако Мария, которая сидит рядом с ним, приходит на помощь и шепчет ответ, спасая его от возможного наказания. Она тихо просит его не ненавидеть ее, и Рюта уверяет, что никогда не будет, и это делает ее счастливой. На свидание Рюта предлагает всем покататься на лодке в парке. Перед посадкой Луна застенчиво признается, что принесла ему домашний обед. Рюта в восторге от вкусной еды и хвалит ее, заставляя Луну смущаться. Во время катания на лодке Луна почти спотыкается, как и планировалось. Но поскольку она не типичная девушка в беде, она держится, срывая план Рюта по держанию за руки. Позже, когда они выходят из лодки, Луна благополучно спускается, а это значит, что Рюта упустил еще один шанс взять ее за руку. Пока они гуляют по парку, Луна в восторге. Но Рюта расстроен, что его план провалился. Он беспокоится, что если поспешит взять ее за руку, то станет похож на ее бывших, чего он хочет избежать. Заметив его беспокойство, Луна спрашивает, почему он так странно себя ведет и не хочет ли он расстаться. Смущенный, Рюта отрицает, что хочет расстаться. Он объясняет, что думал о чем-то другом. Когда Луна настаивает, он не решается сказать правду и вместо этого предлагает еще раз покататься на лодке, утверждая, что любит кататься на лодке. Луна с радостью соглашается еще раз покататься на лодке за его деньги и соглашается на предложение.
Во время второй поездки на лодке Рюта садится первым и протягивает руку, чтобы помочь Луне, и успешно берет ее за руку. Он так рад, что начинает праздновать, как будто выиграл чемпионат мира. Луна хвалит его выбор покататься на лодке, говоря, что это дало ей возможность взять его за руку. Рюта признается, что тоже хотел взять ее за руку, и Луна говорит, что пыталась сблизиться с ним, но он этого не замечал. Внезапно ни с того ни с сего Луна встает, забирается на Рюта и целует его, отмечая их первый поцелуй. Оба сильно краснеют, и Луна признается, что сильно его любит, хочет сблизиться и мечтает держаться за руки и гулять вместе. Рюта ошеломлен и начинает бормотать, как пьяный, но внутри он ликует. После прогулки на лодке они идут рука об руку, как в каком-то романтическом фильме. Луна просит Рюта называть ее настоящим именем, а не прозвищем. Он пытается, но ему слишком неловко, и Луна смеется. Она говорит ему не торопиться и обещает подождать, пока он не будет готов. Луна замечает, что у него холодные руки, но обещает согреть их, шутя, что держаться за руки и целоваться неловко, но приятно. Тем временем Мария учится дома, но не может сосредоточиться, думая о Рюта. Она признается, что влюбляется в него, и с озорным тоном предупреждает Луну, чтобы та была осторожна, намекая на свои намерения завоевать Рюта. Несколько дней спустя Рюта и Луна сидят в кафе, флиртуют и веселятся. По дороге домой Луна спрашивает Рюта, знает ли он, какой сегодня день, и говорит, что это их первая годовщина отношений. Рюта в шоке, но рад, когда Луна предлагает отпраздновать это на пляже, чтобы повеселиться вместе. Рюта забывает о джентльменском поведении и начинает представлять Луну в бикини. Ему не требуется и нескольких секунд, чтобы согласиться на предложение. А Луна, не замечая его извращенных мыслей, радуется. Тем временем в классе объявляют результаты теста. Луна получает меньше баллов, но радуется и благодарит Рюта за помощь в учебе. Рюта, напротив, удивляет ее, получив очень высокие оценки. Пока это происходит, Мария наблюдает за ними издалека и ужасно ревнует. Во время обеденного перерыва Рюта и его друзья обсуждают планы на летние каникулы, радуясь, что они начинаются в этот день. Тем временем Мария ждет Рюта у туалета, и когда он выходит, она спрашивает, могут ли они позаниматься вместе, и придумывает отговорку, что он очень хорошо знает английский. Рюта объясняет, что уже пообещал позаниматься с Луной, но Мария предлагает позаниматься после летних каникул, добавляя, что у нее тоже проблемы с математикой. Рюта предлагает познакомить ее со своим другом Икаем, который хорошо разбирается в математике, но Мария отказывается, говоря, что хочет, чтобы Рюта помогал только ей. Рюта ошеломлен ее настойчивостью, но все же умудряется как-то отказаться, разочаровав Марию. На вокзале Рюта ждет Луну, когда Мария пишет ему, предлагая позаниматься 23 числа. Он снова отказывается, и несмотря на ее вопрос, когда он свободен, он вообще не отвечает на ее сообщение. Через несколько минут на вокзал приходит Луна, и они едут на поезде на пляж. Вскоре они все добираются до пляжа, и Рюта очень нервничает. Вскоре после этого Луна завязывает ему глаза, раздевается и показывает свое бикини. Проигравший в шоке, потому что никогда в жизни не был так близко к девушке. Он думает, что она похожа на богиню, и изо всех сил пытается сохранять спокойствие. Луна замечает, что ее парень краснеет, как невеста, и дразнит его, таща за руку. Позже Луна просит Рюта помочь ей нанести солнцезащитный крем на спину. Рюта ошеломлен этой просьбой и начинает отвлекаться, пока делает то, что она просит. Они наслаждаются пляжным отдыхом, играют в волейбол и брызгаются водой, полностью погружаясь в веселье. После еды Луна говорит, что погода отличная, а Рюта краснеет и хвалит ее бикини, говоря, что оно ей очень идет. Смущенная, но тронутая, Луна благодарит его, говоря, что она перемерила более 30 бикини с подругами в торговом центре, чтобы выбрать это. К сожалению, в тот вечер, когда пляжный отдых заканчивается, из-за сильного дождя поезда отменяют. И им ничего не остается, кроме как сообщить своим семьям, что они останутся у друзей. Вскоре после этого в отеле, несмотря на то, что они могут позволить себе 2 номера, Луна настаивает на том, чтобы они жили в одном, отказываясь оставаться в разных номерах. В их номере Рюта очень стесняется и предлагает Луне принять ванну, чтобы расслабиться. Пока ее нет, он паникует из-за того, что им придется провести ночь вместе, и начинает делать приседания, чтобы снять напряжение. Вскоре возвращается Луна, застает его за упражнениями на полу и игриво просит потрогать его живот, предполагая, что он занимается спортом. Рюта, который глуп как пробка, отказывается позволить ей это сделать, и Луна предлагает ему принять ванну. К несчастью для Рюта, даже в ванне он остается довольно напряженным, потому что не может избавиться от мысли, что они с Луной живут в одном номере. Тем не менее, он выходит из ванны, и они ужинают и смотрят телевизор. Рюта смотрит на Луну, которая краснеет, говоря, что на ней нет макияжа.
Он уверяет ее, что она и без него красивая, даже моложе и симпатичнее, заставляя ее смущенно протестовать против его неловких комплиментов. Когда они выключают свет, чтобы лечь спать, Рюта не может успокоиться, потому что его извращенный разум постоянно думает о его горячей подружке. Луна, краснея, спрашивает, будет ли он спать как есть и хочет заняться этим. Шокированная Рюта, сохраняя спокойствие, говорит, что она, похоже, не готова к этому. Луна уточняет, что она не настаивает, но чувствует, что он страдает из-за нее. Она объясняет, что никогда не думала, что парень будет уважать ее границы, вспоминая, как она сама поцеловала его на лодке. Теперь, спустя месяц их отношений, Луна любит его еще больше и хочет стать ближе, полагая, что физическая близость будет уместна, когда они будут готовы. Луна готова подождать, и Рюта соглашается, что они подождут, пока Луна будет готова, говоря, что он тоже этого хочет. Луна дразнит его за то, что он всегда такой хороший, и он отвечает, что это потому, что она ему нравится. Обрадованные, они впервые обнимаются, и оба очень счастливы. Луна предлагает отпраздновать их двухмесячную годовщину также, и они засыпают, держась за руки. Тем временем Мария нервничает, гадая, почему Рюта не отвечает на ее сообщение. На следующее утро Рюта отвозит Луну домой, а сам едет домой. Измученный бессонницей. Он собирается отдохнуть, но встречает Никуру, которая спрашивает о их свидании. Рюта говорит, что все прошло хорошо, но Никуру предупреждает его о прошлом Луны. Она объясняет, что бывшие Луны были ужасными, плохо обращались с ней и сплетничали за ее спиной. Она рассказывает о двухмесячной полосе неудач Луны. Все ее отношения заканчивались в течение 2 месяцев из-за измен или расставаний. Несмотря на то, что Луна доверяет Рюта, она боится, что он тоже окажется плохим человеком и бросит ее. Рюта уверяет Никуру, что никогда не расстанется с Луной и хочет быть с ней всегда, успокаивая Никуру. Когда Рюта едет домой, ему звонит Мария. Он отвечает на звонок, но слышит Луну, которая случайно оказалась у Марии дома. Она настаивает, что Мария срочно хочет встретиться с ним в школе. Уставший Рюта предлагает встретиться завтра, но Луна настаивает, что это нужно сделать сейчас. Вечером Рюта приходит в школу и находит Луну одну в классе. Она прямо говорит, что хочет заняться с ним сексом. Рюта в замешательстве и шоке, и он удивляется, как ее чувства так быстро изменились. Когда она выходит на свет, оказывается, что это Мария, переодетая в Луну. Тем временем настоящая Луна разговаривает с кем-то по телефону, не подозревая об обмане Марии. Мария, переодетая в Луну, снова говорит Рюта в классе, что хочет заняться с ним сексом и обнимает его. Рюта собирается обнять ее в ответ, но его чутье подсказывает ему, что это не Луна. Он зовет ее и громко говорит, что знает, что под маской Мария. Мария поймана и признается, что их голоса похожи, несмотря на разную внешность, и Рюта требует объяснить, зачем она это сделала. Мария признается, что хочет быть с ним и может притвориться Луной, если он захочет. Подойдя ближе, она умоляет его заняться с ней сексом в первый раз и обещает, что никому об этом не расскажет. Рюта решительно отказывается, говоря, что не предаст свою любимую девушку Луну. Прежде чем Мария успевает ответить, в кладовку входит охранник. Однако охранник обнаруживает, что там никого нет, и Рюта с Марией убегают через окно. В следующей сцене они сидят в парке, и Рюта спрашивает Марию, сделала ли она это, чтобы отомстить Луне. Мария отрицает это необоснованное обвинение и объясняет, что он ей действительно нравится. Потрясенный Рюта спрашивает ее, и Мария признается, что не может быть такой, как Луна, но отчаянно хочет быть с ним и быть для него самым важным человеком. Со слезами на глазах она извиняется за то, что потеряла контроль над своими эмоциями и влюбилась в него, но он ее отверг. Она также извиняется за то, что отвергла его в школе, и просит прощения за то, что обидела его чувства. Мария плачет на плече Рюта, прося его обнять ее, чтобы успокоиться. На следующее утро Рюта приходит в школу, все еще переживая из-за того, что произошло между ним и Марией прошлой ночью. Он решает не волноваться, потому что Луна — его девушка, и решает рассказать Луне все о Марии, чтобы не изменять ей. Однако по школе распространяется слух, что Рюта изменяет Луне с Марией. Его друзья и Какава и Нисида противостоят ему, показывая фотографию, сделанную прошлой ночью, на которой Рюта и Мария вместе. Потрясенный и растерянный, Рюта еще больше подозревает Марию, когда та входит в класс и молча садится на свое место. Он отводит ее в пустой класс, чтобы спросить, не она ли распустила этот слух. Мария отрицает это, настаивая, что она не опустится так низко, и у нее есть гордость. Убежденный ее актерской игрой уровня Оскара, Рюта ей верит. Когда они открывают дверь класса, там стоит Луна, и она явно потрясена, увидев своего парня и сестру-близнеца вместе. Ей так больно, что телефон выскальзывает из ее рук и разбивается об пол. Брута, который тоже потрясен происходящим, пытается объяснить, что все не так, как она думает. Но Луна со слезами на глазах прерывает его, говоря, что не может этого вынести, и убегает, плача.
Рюта пытается поднять ее телефон, но Никуру выхватывает его, называет его ужасным, сильно бьет и уходит. Вернувшись в класс, Рюта не видит Луну и удивляется, как это произошло. Не знает, как объяснить. Даже после школьной церемонии Луна нигде не появляется. Несколько дней спустя, во время летних каникул, Геруда приходит на занятия, но не может сосредоточиться, думая о Луне. Он вспоминает, что уже 2 недели пишет ей, чтобы извиниться, но она не читает и не отвечает. Он даже задержался у ее дома, чтобы извиниться, но не решился позвонить в дверь. Тем временем Акакава и Нисида на пляже, радуясь летним каникулам. Они планируют повеселиться, но поскольку привыкли сидеть в своих комнатах, довольствуются просмотром игровых видео на своих телефонах. Они начинают бродить по пляжу и вдруг видят шокирующую картину. В ресторане, куда пускают только пары, они замечают очень знакомое лицо. Через несколько мгновений Наруто получает фотографию от Акакавы и Нисиды, на которой Луна сидит рядом с другим парнем в ресторане. Он так расстроен, что выбегает из класса, садится на поезд и приезжает в ресторан, как в музыкальном клипе в стиле R&B. Внутри Луна и Никуру фотографируются вместе, когда к ним подходит парень с фотографией. Парень замечает Рюта и приветствует его как клиента. Луна и Никуру потрясены, увидев Рюта, который срочно просит Луну выслушать его, признаваясь, что опоздал, но отчаянно хочет объясниться. Парень понимает, что происходит, и сразу же извиняется за недоразумение. Затем он говорит, что он дядя Луны, а не ее парень, чем удивляет Рюта. После этого Рюта садится рядом с Луной и Никуру, которая все еще злится. Она требует, чтобы Рюта как можно быстрее выпалил то, что он хочет сказать. Однако дядя Луны ведет себя как настоящий мастер, приносит сок и уводит Никуру, оставляя Рюта и Луну наедине. Рюта колеблется, но объясняет, что Мария призналась ему, а он отверг ее, из-за чего она заплакала и прижалась к нему, и тогда, вероятно, и была сделана фотография. Он извиняется за то, что не сказал Луне раньше, но Луна говорит, что ему не нужно извиняться, потому что он не такой, как другие. Она верит, что чувства Марии были искренними. И благодарна Рюта за то, что он был добр к ней, когда она плакала. Потрясенный, он спрашивает, не злится ли она и почему не отвечала на его сообщение. Луна объясняет, что ее телефон сломался, когда она уронила его, и она не смогла сразу его починить. Приехав к дяде, она не нашла ни одной мастерской и починила его только накануне. Рюта спрашивает, злится ли она на него из-за фотографий с Марией. В ответ Луна извиняется, говоря, что рада встречаться с ним, и никогда не думала, что он ее предаст. Она говорит, что хочет продолжать их отношения, несмотря ни на что, берет его за руку, и они смотрят друг другу в глаза, как банальная парочка в парке. Позже Рюта провожает Луну до дома ее дяди и нервно краснеет, когда старик их видит. Ее дядя подшучивает над ним и предлагает Рюта остаться на несколько дней. Луна радостно говорит Рюта, что они проведут там все летние каникулы и будут помогать в ресторане ее дяди и наслаждаться пляжем в свободное время. Она предлагает сделать это лето лучшим в их жизни, и Рюта застенчиво соглашается, думая про себя, что Луна невероятно милая. На следующее утро, пока Рюта спит как убитый, Луна забирается на него и будит его. Он открывает глаза и, увидев свою девушку-злодейку, лежащую на нем, думает, что это сон. В тот же день Рюта и Луна начинают работать в ресторане дяди Луны, Мао. Рюта, который никогда не помогал своей матери на кухне, поначалу не справляется, но Луна помогает ему освоиться. Со временем он становится лучше, и его мама даже присылает ему одежду и книги, чем удивляет его. Во время перерыва Рюта занимается, а к Луне подходят 2 устрашающих парней, которые ее пугают. Не зная, как их игнорировать, Луна пытается справиться, а Рюта сомневается, стоит ли ему вмешиваться, потому что не уверен, что сможет помочь. Тем не менее, он пытается быть героем и подходит к ним, спрашивая, не хотят ли они что-нибудь заказать. Мужчины удивляются его внезапному появлению и говорят, что они не клиенты. Но поскольку они крупнее, они игнорируют его и просят Луну выбрать между ними и официантом. Разъяренная Луна хватает Рюта и говорит, что она, конечно, выберет его, а не их бесполезных себя 10 раз из 10. Она даже заявляет, что он ее парень, а Рюта глупо улыбается от радости. Парни так смущены этим публичным унижением, что решают немедленно уйти из кафе. Когда они уходят, Луна благодарит Рюта за то, что он ее спас, и удивляется, что он учится на пляже. Он объясняет, что родители прислали ему книги, поэтому он должен учиться. Луна, которая никогда особо не интересовалась учебой, хвалит его за ум и говорит, что он поступит в хороший университет. Она упоминает свою подругу Никару, которая работает неполный день, чтобы прокормить себя из-за тяжелых семейных обстоятельств, и хочет поступить в школу маникюра. И другую подругу, Акари, которая хочет поступить в школу моды.
У всех есть планы на будущее, но когда Рюта спрашивает Луну о ее планах, она признается, что не знает, что будет делать после окончания школы. Ее цель в школе — найти кого-то, с кем она сможет быть всегда, и краснеет, намекая на Рюта. Она также мечтает воссоединиться со своей сестрой Марией и родителями и жить, как в детстве. Это кажется ей несбыточной мечтой. Луна мечтает стать матерью многих детей и любящей женой, застенчиво глядя на Рюта. Извинившись за откровенность, Рюта говорит, что все в порядке, думая про себя, что Луна больше думает о будущем, чем он. Пока Рюта принимает душ, он размышляет над словами Луны и решает усерднее учиться, чтобы поступить в хороший колледж. Он погружен в свои мысли, когда вдруг слышит крик Луны и сразу же бежит на кухню, где она расстроена. Потому что у нее нет картошки для особого картофельного рагу, которым она хотела его удивить. Разочарованная, Луна объясняет, почему она плакала, как глупая коза. Рюта тронут ее искренностью и краснеет, спрашивая, не хочет ли она приготовить для него. Через некоторое время они идут за покупками, и когда они заканчивают, Луна настаивает на том, чтобы нести сумку, чтобы они могли держаться за руки, и Рюта снова краснеет. Вернувшись домой, они начинают готовить вместе, и Луна шутит, что они как муж и жена. Рюта думает, что его девушка совсем не интересуется учебой, а просто хочет играть в мужа и жену. Когда еда готова, Луна кормит Рюта, и ему это нравится. И снова, как банальная парочка, они застенчиво смотрят друг на друга. Вернувшись домой к Марии, ее мать уговаривает ее навестить бабушку. Девушке это совсем не интересно, но потом мать говорит, что там будут ее сестра Луна и друг по имени Рюта. Мария ошеломлена этим открытием и сразу же заявляет, что у нее срочная работа, и отказывается идти. Тем временем бабушка Луны говорит Луне и Рюта, что мать Марии сказала, что Мария не придет в этом году. Луна спрашивает, не избегает ли Мария их, и Рюта соглашается, вспоминая, как он был удивлен, когда Мария перешла в их класс. Луна думает, что им должно быть больно видеть их вместе, учитывая, что они с детства были разными. Несмотря на это, Луна любит Марию и хочет восстановить отношения, но сомневается, что это будет слишком сложно. Рюта предлагает дать Марии время, а Луна предлагает кое-что странное. Она хочет, чтобы Рюта сначала подружился с Марией, потому что прямой подход может привести к отказу. Рюта спрашивает, хочет ли Луна, чтобы он стал другом Марии, прежде чем они восстановят их сестринские отношения, и Луна отвечает, что именно этого она и хочет. Вскоре после этого приходит Мао и возвращает Луне починенный телефон, чем очень ее радует. Она отвечает на все сообщения, шутя о том, что опоздала на поезд. Рюта краснеет, глядя на нее, и Луна предлагает ему снять видео вместе. В последний день летних каникул Мао награждает Рюта деньгами за его усердную работу. Сначала он колеблется, но потом соглашается, когда Мао настаивает, что он это заслужил, и понимает, что это его первый заработок. Мао поздравляет Рюта с 2-месячной годовщиной, смущая его, и предлагает купить подарок Луне. Дома Рюта видит Луну в юкоте и краснеет, как девчонка, но потом вспоминает, что он парень в этих отношениях, и говорит, что она красивая. Он тоже надевает юкату, и они идут на летний фестиваль, играют в игры, ловят рыбу, едят и ходят по магазинам, наслаждаясь жизнью. Луна просит Рюта подождать и заходит в ювелирный магазин, чтобы купить лунный камень, но узнает, что он уже продан. Расстроенная, она планирует вернуться в следующем году, чтобы купить украшения. По дороге домой Рюта говорит, что впервые надел юкату, пошел на фестиваль с девушкой, ел яблочные конфеты и пил чай с шариками тапиоки. Она признается, что ее мать вышла замуж за первого, с кем встречалась, и хочет того же, намекая на Рюта. Но тут она понимает, что ее обошли стороной, и умолкает, а потом со слезами на глазах извиняется за свою ошибку. Она хочет, чтобы все ее первые впечатления были с Рюта, но не может дать ему это из-за своего прошлого. В отличие от его первых впечатлений с ней, она начинает плакать и говорит, что хочет забыть свои старые воспоминания. Рюта уверяет ее, что ее чувства к нему уникальны, и этого достаточно, чтобы он был счастлив. Он протягивает ей маленькую коробочку и говорит: «С 2-месячной годовщиной, Луна». Она в шоке, но потом вспоминает, что хотела купить лунный камень. Она в восторге, и слезы счастья текут по ее щекам, когда Рюта надевает кольцо ей на палец. Начинается фейерверк, и они восхищаются прекрасным видом. Они становятся ближе, и Рюта говорит, что любит ее, а Луна отвечает, что тоже любит, и они целуются. Через несколько дней Луна болтает с друзьями и замечает свою сестру Мэри неподалеку. Она подходит к Марии, чтобы поговорить, но Мария сердито уходит. Приходит Рюта, видит ненужную ссору и напоминает Луне, что их план сблизиться с Марией включает в себя сначала дружбу с ней. Позже, в тот же день, Рюта и его друзья Икагава и Нисида обедают на крыше школы. Его друзья говорят, что наслаждались летними каникулами благодаря YouTube, а Рюта шутит, что это типично для геймеров, у которых нет личной жизни.
Затем он спрашивает, свободны ли они в субботу. На площадке для игры в страйкбол Рюта и двое его друзей поражены красотой Луны, Никару и Икари, которые делают селфи. Рюта подходит к Луне и советует ей застегнуть куртку, чтобы прикрыть свои базуки, на что Никару дразнит его за неловкую формулировку. Тем временем Акария начинает разговаривать с Нисидой, который в восторге и не верит, что девушка заговорила с таким интровертом, как он. Луна и Рюта флиртуют и веселятся, заставляя Экагаву и Нисиду завидовать. Микару в шутку спрашивает, не нравится ли им она, и это разряжает обстановку. Группа начинает игру в страйкбол, стреляя друг в друга с энтузиазмом. Нисида выбывает первым, а Экагава нападает на Рюта и Луну в отместку, но его вырубает Икари. Рюта, Луна и Нисида пытаются спрятаться, но Никару нападает на них. Рюта встает перед Луной и Икари, чтобы защитить их, но его тоже вырубают. Затем Никару вырубает Акари, оставляя Луну и Никару в финальном поединке. Луна, разгоряченная, клянется отомстить за Рюта и после напряженной схватки побеждает Никару. В зоне отдыха Луна благодарит Рюта за то, что он спас ее, а он говорит, что сделает для нее все. Никару, подстригая ногти, винит их в своей плохой меткости, но берет большой страйкбольный пистолет и заявляет, что готова к следующему раунду. В этом раунде Никару доминирует, в одиночку уничтожая всех. После игры Луна понимает, что потеряла сережку, и начинает паниковать, как будто это вернет ей украшение. Рюта помогает искать, но вскоре узнает, что Луна нашла ее на дне сумки. Он замечает, что у нее немного не в порядке с головой, потому что она носит только одну сережку. В кафе группа болтает, и Акари говорит, что ей понравилась игра. Экагава, воодушевленный, подробно рассказывает о страйкбольных пистолетах, впечатляя Акари, но удивляя Никару и Луну. Рюта думает, что интровертная натура Экагавы исчезла. Акари признается, что она атаку с ванильным голосом и начинает подробно объяснять, шокируя парней. Никару признается, что она атаку по маникюру и увлеченно рассказывает, еще больше удивляя их. Луна, чувствуя себя обделенной, говорит, что они увлечены своими интересами, в отличие от нее. Никару дразнит Луну, говоря, что она увлечена Рюта и так краснеет. Никару упоминает своего крутого бывшего парня, свою первую любовь, удивляя парней. Ниши случайно оскорбляет его, разозлив Никару, и она пинает его. Рюта проверяет Ниши, который говорит, что готов на все ради Никару. Акари говорит, что предпочитает высоких парней, и это возбуждает Икаи, который признается, что его рост 181 сантиметр, и это ее радует. Когда все расходятся по домам, Луна и Рюта остаются, и Луна предлагает пойти на свидание, и Рюта соглашается. На колесе обозрения Рюта думает о том, чтобы поцеловать Луну, но колеблется, несмотря на то, что уже целовал ее бесчисленное количество раз. Луна вспоминает, как в детстве читала мангу своей матери, где девушка ест и целует своего парня на колесе обозрения, и это вдохновляет ее сделать то же самое. Рюта говорит, что есть на колесе обозрения незаконно, и Луна смеется. Она говорит, что не взяла с собой шоколад, но они все равно могут поцеловаться, и они наклоняются друг к другу и целуются. После этого Луна спрашивает, какой он на вкус, и Рюта отвечает, что персиковый, и она радуется, потому что накрасила губы персиковой помадой. Луна признается в своей глубокой любви и просит Рюта погладить ее по голове, что он и делает, приводя ее в восторг. По дороге домой Луна останавливается, переполненная радостью, ведь их отношения длятся уже 3 месяца. Она говорит, что так счастлива, что готова расплакаться. Но Рюта предлагает сделать что-нибудь, что она любит, на их годовщину. Но Луна говорит, что каждый момент с ним особенный. Подойдя ближе, она заявляет, что хочет проводить с ним каждый день, час и секунду, расти и быть счастливой вместе. Впервые почувствовав эту любовь. Смутившись, она убегает, а Рюта гонится за ней, думая, что хочет быть с ней всегда и клянется усердно работать, чтобы быть достойным ее. Позже Луна приглашает Рюта погулять, но он отказывается из-за подготовительной школы. В подготовительной школе Рюта паникует, когда Мария и ее друзья заходят в его класс. Он тут же прячется под партой, как анимешник, который никогда раньше не разговаривал с девушками и начинает ползти, чтобы сбежать, но ударяется головой и вскрикивает. Мария и ее друзья в замешательстве, но Рюта добирается до двери. Его останавливает парень, старый знакомый, и они оказываются в кафе. Парень спрашивает, почему Рюта полз, и шутит, что Мария его бывшая. Рюта все объясняет, и парень предлагает помочь, написав ему, если увидит Марию, и берет у Рюта номер телефона. В школе учитель объявляет о предстоящем культурном фестивале и просит учеников помочь с подготовкой. Никто не вызывается, пока Мария не поднимает руку, шокируя всех. Учитель хвалит ее, и Луна тоже вызывается, удивляя Марию и Рюта. Рюта думает, что Луна следует их плану сначала подружиться с Марией. Луна вызывается помогать с подготовкой к культурному фестивалю и вдохновляется этим. Акари тоже поднимает руку, но Никару из-за своей подработки не хочет. Акари рекомендует Рюта, шокируя его, но он все равно вызывается ради Луны.
Нужен еще один доброволец, и Рюта предлагает своего друга Акакаву, что дает возможность Акакаве и Акари сблизиться, так как он начал ей нравиться. Через несколько часов группа начинает работать, и Акари болтает с Акакавой, заставляя его смущаться, но радоваться. Тем временем Рюта разрывается между Луной и Марией, выбирая тему для брошюры. Группа неловко представляется и начинает обсуждать идеи, остановившись на будущем как основной теме. Луна спрашивает Марию о ее хобби, и Мария говорит, что в свободное время смотрит видео на YouTube. Рюта взволнованно спрашивает, смотрит ли она видео Кена, и Мария подтверждает, что смотрит, и они начинают обсуждать игровые видео. Луна, незнакомая с этой темой, чувствует себя не в своей тарелке. В школе Рюта нервничает, когда к нему подходит знакомый по имени Саки и спрашивает, все ли в порядке с Луной и Марией. Рюта ничего не отвечает, но смотрит на него с надеждой. В ресторане Рюта рассказывает о своих проблемах Саки, который говорит, что хорошо играет в настольный теннис, имеет золотую медаль и когда-то встречался с девушкой, которая считала его крутым и даже вдохновила его сменить прическу. Рюна спрашивает, изменял ли он ей, и Саки отрицает это, говоря, что никогда бы так не поступил. Вернувшись на работу, и Акакава и Акари сближаются, а Рюта все еще разрывается между Луной и Марией. Луна показывает свою брошюру, но Мария критикует ее, говоря, что она не подходит, потому что фестиваль не только для девочек. Мария показывает свою брошюру, и Луна возражает, что для школьных фестивалей подойдут милые рисунки. Их разные мнения заставляют их спросить Рюта, какую брошюру он предпочитает, и он оказывается в затруднительном положении. В глубине души он считает, что идея Марии лучше. Но он колеблется, потому что Луна его девушка. В растерянности он идет к учителю и объясняет проблему. Учитель признает, что у них разные мнения, и предлагает решить вопрос с брошюрой после предстоящего спортивного фестиваля, что успокаивает Рюта. Возвращаясь домой из подготовительной школы, Рюта выходит из поезда и видит Марию, которая тоже выходит из того же поезда. Ожидая следующего поезда, Рюта нервно замечает это совпадение. Мария говорит, что идет из подготовительной школы, а Рюта врет, что ходил по магазинам. Когда он спрашивает, не рядом ли ее дом, Мария явно расстроена и рассказывает о недавнем разводе своей матери, из-за которого им пришлось переехать в дом дедушки. Это привело к тому, что она перешла в их школу, которую выбрали из-за доступной стоимости обучения. Мария спрашивает, почему она выбрала ту же школу, что и Луна, хотя было много других вариантов. Рюна предполагает, что она хотела досадить Луне. Но Мария отрицает это, объясняя, что у Луны стабильная жизнь с отцом. Стильная бабушка, которая хорошо готовит. И счастье, в то время как Мария постоянно страдает и сменила фамилию из-за проблем в семье. Она перешла в эту школу, чтобы увидеть Луну счастливой, и это откровение удивляет Рюта. Мария добавляет, что Луна любит сюрпризы, и Рюта, как ее парень, должен это знать. Она признается, что говорила Луне обидные вещи, в том числе отрицала, что любит ее, но в глубине души она любит ее и хочет быть с ней, надеясь на прощение. Мария вспоминает свой первый день в классе, ожидая, что Луна радостно назовет ее своей младшей сестрой, но ей было больно, когда Луна вместо этого была шокирована. Чувствуя вину за свои поступки, Мария говорит, что постепенно снова становится собой. Рюта тронута и думает, что неправильно понял Марию, и понимает, что обе сестры дорожат друг другом. Подъезжает их поезд, и они садятся в него. По дороге домой Рюта предлагает проводить Марию, но она отказывается, говоря, что он не ее парень. Рюта спотыкается, роняет книги, и пока Мария помогает ему их собрать, она видит учебник из подготовительной школы. Она говорит, что ходит в ту же школу, но Рюта тут же забирает его обратно. Но уже поздно, Мария смеется и говорит, что уже знала, и убегает. Рюта стоит как вкопанный, медленно осознавая, что теперь ему придется каждый день иметь дело с Морией. На спортивном фестивале Луна участвует в забеге и неожиданно оказывается очень быстрой. Но ее обгоняет другая девочка. К счастью, как и все главные герои аниме, она побеждает, когда Рюта подбадривает ее. Затем следуют различные спортивные соревнования, и все веселятся. Луна и Рюта флиртуют, вызывая ревность у Икакавы и Нишиты. В эстафете Луна берет записку и зовет Рюта. Он в замешательстве, но Никару подталкивает его присоединиться к ней. Они бегут вместе и побеждают, и Рюта хвалит Луну за отличное выступление. Луна называет это их общей победой и показывает ему записку, в которой написано «Человек, который тебе нравится больше всего», и Рюта краснеет. Тем временем мать Марии наблюдает за происходящим. Марию, которая готовится к выступлению в составе группы поддержки, Акари хвалит за ее внешний вид, и она смущается, но благодарит ее. Мария говорит, что ее мать тоже здесь, но замолкает, когда видит, что она хвалит Луну и выглядит счастливой. Расстроенная Мария убегает. Мать Луны говорит о спортивных достижениях Луны и спрашивает, где Мария, ведь они в одном классе. И Мария пригласила ее посмотреть выступление группы поддержки, из-за чего она взяла отгул на полдня. Услышав это, Луна и Рюта ищут Марию.
Мария сидит одна на крыше, расстроенная. Рюта находит ее и говорит, что ее ищет мать. Мария удивляется, что он знает, что она занимается черлидингом. Она объясняет, что ее мать думает, что они с Луной близки, потому что учатся в одном классе, но Мария не хочет раскрывать их сложные отношения, особенно после ее поступков. Рюта уговаривает ее спуститься, но Мария огрызается, что это не его дело. Разочарованный Рюта настаивает, что они друзья. Мария признается, что он ей все еще нравится, и умоляет его уйти и перестать быть добрым. Ошеломленный Рюта замирает. Луна, подслушав их разговор, грустит. Мария добавляет, что не хочет снова столкнуться с его отказом, и заявляет, что имеет право любить кого хочет, потому что ее сердце никому не принадлежит. Рюта стоит в шоке, а Луна, услышав это, грустно спускается вниз. Вернувшись к дизайну брошюры, они продолжают спорить. Вмешиваются два учителя. Учитель-мужчина предпочитает идею Луны, но учительница-женщина считает ее слишком девчачьей и предпочитает идею Марии, которая больше подходит мальчикам. Они просят Рюта выбрать, снова загоняя его в угол. В глубине души он склоняется к идее Марии, но под давлением говорит, что более яркий дизайн Луны лучше подходит для будущей темы. Луна, расстроенная, обвиняет его во лжи и говорит, что ненавидит, когда он нечестен. Ошеломленный Рюта не в силах принять решение, заявляет, что не будет выбирать ни то, ни другое и предлагает свой собственный монохромный дизайн брошюры. Рюта продолжает извиняться перед Луной за ситуацию с брошюрой, когда они уходят с подготовки к культурному фестивалю. Луна, однако, очень расстроена и говорит, что ему не нужно извиняться, но признается, что ей не нравится, что он притворялся, что поддерживает ее идею. Хотя на самом деле ему больше нравится идея Марии. Она так ревнует, что, как типичная девушка, говорит, что Рюта и Мария больше подходят друг другу, ведь они оба умные, у них схожие вкусы, и даже брошюра им понравилась. Луна размышляет, что сначала ей нравились отличия Рюта от нее, но когда она влюбилась в него, эти отличия отдалили их друг от друга. Она говорит, что он был бы счастливее с Марией, вспоминая, как они проводили время на крыше во время спортивного фестиваля. Хотя она знает, что Рюта не из тех, кто подается чувствам к Марии, он тоже не может полностью игнорировать ее. В замешательстве Луна говорит, что не знает, почему так себя чувствует, но сомневается, что они смогут продолжать отношения, если ничего не изменится. Ошеломленный Рюта пытается ответить, но Луна убегает. Он ненадолго догоняет ее, но останавливается, понимая, что не может заставить ее остаться, и сетует, что эта драма произошла в их 4-месячную годовщину. С другой стороны, Мария думает о Рюта и вспоминает, как они с Луной играли в детстве. Когда они были маленькими, Луна с радостью чинила куклу, но Мария требовала ее обратно, утверждая, что купила ее. Луна, обиженная, но добрая, возвращает куклу, несмотря на то, что раньше Марии было все равно. В настоящем Мария признает доброту и отзывчивость Луны и желает ей счастья с Рюта. Однако она признается, что все еще любит Рюта и борется со своими чувствами. В школе Рюта видит, как Луна с кем-то разговаривает, и подслушивает, что она встречается с мужчиной постарше. Убирая класс вместе с Микару, он задается вопросом, знает ли она об их проблемах или с кем встречается Луна. Микару замечает его взгляд и говорит, что думала, что он сделает Луну счастливой, но продолжает причинять ей боль, и Рюта чувствует себя виноватым. После школы, когда Рюта идет домой, ему звонит Акари и спрашивает, свободен ли он. В кафе Акари нерешительно предполагает, что Луна может встречаться с другим мужчиной, потому что ей нужно постоянно с кем-то встречаться, и это шокирует Рюта. Она объясняет, что видела Луну с мужчиной постарше, который держал фирменную сумку, когда они покупали товары. Рюта показывает ей фотографию дяди Луны, но Акари говорит, что это был не он. Мужчина был моложе, возможно, студент университета. Рюта спрашивает, думает ли Акари, что Луна будет встречаться с папиком. Акари сомневается в этом, называя Луну хорошей девочкой, которая может не отказаться, если ее подтолкнуть, и говорит, что слышала от Микару, что Рюта и Луна ссорятся. Рюта благодарит Акари за беспокойство, настаивая на том, что доверяет Луне и берет на себя ответственность за любые проблемы. Выйдя из кафе, он звонит Сакии и говорит, что ему нужна помощь. На следующий день на культурном фестивале все заняты. Рюта приводит Сакию, и ее присутствие привлекает внимание девушек. Рюта шутит, что популярность Сакии затмевает их, но Сакия занята и спрашивает, хочет ли Рюта, чтобы она нашла папика, с которым встречалась Луна. Рюта возражает против этого термина, так как это не подтверждено, и Сакия предлагает спросить Луну напрямую. Рюта признается, что не может, поэтому ему нужна помощь Сакии. В этот момент на место приходит Акари и шокированным тоном говорит Рюта, что Сакия — это тот мужчина, которого она видела с Луной. Это внезапное открытие пугает Рюта, который сразу же предполагает, что Сакия — один из многих бывших парней Луны. Они садятся, и Рюта сердито говорит, что не ожидал встретить бывшего парня Луны. Сакия объясняет, что Луна не его бывшая, а подруга его бывшей девушки Никару, которая учится в классе Рюта.
Рюта в шоке понимает, что Саки — это парень, с которым Никару встречалась 2 недели. Саки объясняет, что случайно встретил Луну в подготовительной школе, где она подошла к нему как к другу Никару, чтобы поговорить. У него было мало времени, и он дал ей свой номер, пообещав позвонить позже, потому что она была милой, и он не мог отказать. Наруто, расстроенный, продолжает расспрашивать. Саки говорит, что Луна хотела сделать сюрприз Никару, но их отношения давно закончились. Наруто настаивает, что Никару все еще любит его, но Саки отказывается от воссоединения, признавая, что обманул и обидел Никару, боясь, что воссоединение будет выглядеть жалко. Тем временем Луна и Никару болтают друг с другом, когда к ним подходят 2 грубых парней. Никару сердито просит их остановиться, но они продолжают издеваться и мешать им. Приходит Рюта и уводит Луну, оставляя Никару наедине с парнями, которые требуют поцелуя. Появляется Саки, объявляет Никару своей девушкой и уводит ее, извиняясь за опоздание. Никару, счастливая и заплаканная, обнимает его. Увидев это, Икай, вдохновленный, решает сделать предложение Акари. Это удивляет Рюта и Нисиду. Икава признается Акари, но она отвергает его, и он уходит с разбитым сердцем. Луна объясняет Икаве, что Акари давно ни с кем не встречалась, обижается на предложение и чувствует себя подавленной, подчеркивая, что любовь и отношения — это серьезно. Позже Икава, Нисида и Рюта сидят вместе, подавленные, потому что их личная жизнь такая же сложная, как у новичка в игре против финального босса. Икава и Нисида сетуют на свои романтические неудачи, называя Рюта счастливчиком-интровертом, который успешно сделал предложение Луне, и у них прекрасные отношения, сравнивая его с яркой звездой. Вдохновленный, Руда заявляет, что собирается найти Луну. Друзья подбадривают его, пока он ищет ее повсюду, но не может найти. Наконец, он заходит в класс и видит Луну на балконе. Присоединившись к ней, Луна говорит, что Саки учится в их подготовительной школе, и объясняет, что узнала его по старой фотографии, которую ей показывала Никару. Она подошла к нему, заметив знакомое лицо. Бруто признается, что на мгновение подумал, что она получает деньги за свидание, но Луна говорит, что Акари рассказала ей об этом недоразумении. Фирменная сумка была подарком от ее бабушки. Луна рада, что Саки и Никару воссоединились, и благодарит Рюта за смелость и усилия. Она делится уроком, который преподала ей Никару. Достаточно быть с любимым человеком, потому что жизнь слишком коротка, чтобы держаться от него на расстоянии. Наруто соглашается, добавляя, что жизнь тоже длинная, впереди еще много лет, и он хочет быть с Луной всегда. Наруто и Луна продолжают обсуждать свое недопонимание, и Рюта даже извиняется перед ней. Луна говорит, что не нужно извиняться, и добавляет, что рада, что они встретились и помирились. Затем она рассказывает о его подготовительной школе, спрашивает, скоро ли она начнется, и интересуется, чем занимается Никару. Рюта упоминает об отношениях Никару с Сакией, краснея при мысли о том, что Никару делает первые шаги с ним. Луна подтверждает, что Никару любит Сакию уже 3 года и теперь не будет сдерживаться. Это волнует ее, но еще больше смущает Рюта, которому неинтересно знать о чужих делах. Затем Луна спрашивает об Икаве. Рюта объясняет, что он был подавлен после отказа Акари, погрузился в игры и прогуливал школу. Он добавляет, что Нисида тоже переживает, и Луна надеется, что они снова смогут играть вместе. Когда они идут домой, Рюта предлагает снова поиграть в страйкбол, но Луна напоминает ему о предстоящих экзаменах, но благодарит за предложение. Затем они расходятся, Луна идет домой, а Рюта в подготовительную школу. На следующий день в школе Луна и Акари обсуждают Никару и удивляются, увидев у нее темные круги под глазами от слез. Луна спрашивает, что случилось, и Никару со слезами на глазах рассказывает, что Саки ее отверг. По ее словам, Саки хочет сосредоточиться на экзаменах и отказывается общаться с ней по телефону или в сообщениях. Луна ошеломлена, услышав это, и спрашивает, почему. Но Никару, который уже плачет, снова объясняет, что Саки решил сосредоточиться на учебе. В подготовительной школе Рюта спрашивает Сакио о Никару. Тот отвечает уклончиво и говорит, что если бы он продолжил отношения с Никару, они могли бы перейти к более близким отношениям. Эта ненужная деталь смущает Рюта, который не хочет знать о таких вещах. Сакия продолжает болтать и говорит, что не хочет этого с Никару, особенно перед экзаменами. Затем он говорит, что уверен, что друзья Никару поддержат ее. Рюта делится своими проблемами, признаваясь, что снова случайно обидел Луну. Как и мальчики, Луна рассказывает Никару о странном поведении Рюта, чувствуя, что не может понять его истинное сердце или нормально общаться. На самом деле она даже боится, что их отношения не могут продолжаться, что шокирует Никару. Точно так же Рюта рассказывает Саки о своих проблемах с Луной, которые усугубились из-за его общения с Марией. Саки советует ей не заводить подруг, пока у нее есть девушка. Но Рюта возражает, что знакомство с Луной открыло ему мир новых друзей, в том числе женщин, и улучшило его жизнь. Саки впечатлен этой точкой зрения и признается, что завидует преданности Рюта своей девушке.
Луна и Никару, которые очень расстроены, бегут друг к другу, обнимаются и плачут, поддерживая друг друга. Рюта, с другой стороны, проявляет свой характер бета-симпа, говоря Сакии, что Луна для него все, и ему не нужны другие подруги. Сакии смеется и признается, что иногда завидует ему. Тем временем Луна говорит Никару, что решила, что делать. Когда Рюта идет домой из подготовительной школы, он видит Марию, и они ненадолго останавливаются. Прежде чем расстаться, Рюта останавливает ее, говоря, что им больше не стоит общаться. Мария соглашается, признавая, что его нелегко вычеркнуть из ее сердца. Но она больше беспокоится о Луне. Она вспоминает, как Луна дарила ей свои драгоценности в детстве, всегда была счастлива, и беспокоится, что Луна может поступить так же сейчас, жертвуя собой ради других. Мария настаивает, что ей нравится Руда, но она больше любит Луну и хочет, чтобы ее сестра была счастлива больше всего на свете. Когда она уходит, Рюта останавливает ее, говоря, что она была его первой любовью, и даже благодарит ее, несмотря на то, что она выгнала его, как грязное белье. Мария расплакалась от этих слов и говорит, что этого достаточно, и уходит. Через несколько минут Рюта звонит Луне, но в этот момент слышит крик Марии. Выясняется, что неизвестный мужчина пристает к Марии, и когда Рюта появляется на месте происшествия, нападавший убегает. Луна, которая все еще разговаривает по телефону, слышит все, включая то, как Рюта зовет Марию по имени. Рюта отвозит Марию в полицейский участок, и они сообщают о случившемся. Мария замечает пропавшую сережку, но прежде чем она успевает что-то сказать, полицейский говорит Рюта, что они обеспечат ее безопасность дома. По дороге домой Рюта встречает Луну, которая говорит, что позвонила матери и теперь не нуждается в объяснениях. Она предлагает встретиться в парке на следующей неделе, чтобы все обсудить. Через неделю в парке Рюта пытается рассказать о Марии, но Луна останавливает его. Она сразу переходит к делу и предлагает расстаться, чтобы избежать недопонимания. Она объясняет, что дело не только в недавнем инциденте, и она думала об этом раньше, полагая, что Рюта чувствует то же самое. Луна хотела разделить с ним много первых моментов, но благодарна за то время, что они провели вместе. Увидев другую пару, они вспоминают каждый момент, день, час, минуту и чувства, которые они разделяли. Затем Луна начинает плакать и замечает, что Рюта плачет еще сильнее, но он настаивает, что расставание невозможно. Он объясняет, что просто сказал Марии, что они перестали общаться, и Луна все неправильно поняла. Рюта признает, что не может изменить прошлое, и просит прощения. Услышав это, Луна извиняется за недоразумение, признаваясь, что все еще любит его, но боялась, что он возненавидит ее плохую сторону и неуверенность в себе. Она говорит, что не хотела делиться своими страхами, думая, что лучше расстаться. К счастью, Рюта просит ее рассказать ему все, обещая любить ее, и крепко обнимает. Он клянется не расставаться, хочет закончить школу, колледж и состариться вместе с ней. Луна, обрадованная, извиняется за свою ошибку, отчего Рюта плачет еще сильнее. В этот момент ребенок случайно ударяет Рюта игрушечной машинкой по голове, и родители извиняются. Вместо того, чтобы накричать на ребенка, и Руда, и Луна смеются. Вскоре после этого на мосту они еще раз извиняются друг перед другом, много разговаривают, сближаются и в конце концов целуются. Рюта извиняется за то, что не подружился с Марией, как надеялась Луна, чтобы сестры снова могли общаться. Луна признается, что хотела, чтобы Рюта подружился с Марией, чтобы сблизиться с ней. Она боится, что теперь Мария может ее еще больше не взлюбить. Рюта уверяет ее, что Мария любит ее, и даже вспоминает, как Мария рассказывала ему о том, как она перевелась в их школу, чтобы видеть Луну счастливой. Услышав это, Луна показывает сережку, говоря, что подарила ее Марии. И Рюта вспоминает, что у Марии пропала сережка во время нападения. Он рассказывает об этом Луне, и они вместе отправляются на поиски и через некоторое время находят сережку. Луна подтверждает, что это сережка Марии, и она очень тронута тем, что Мария сохранила ее. Этого достаточно, чтобы она поняла, что Мария все еще любит ее. В школе Мария получает награду за участие в конкурсе и аплодисменты всех учеников. Это заставляет Луну встать и сказать, что она гордится своей младшей сестрой. Все в замешательстве, но Луна говорит, что они с Марией сестры-близнецы, которых разлучил развод родителей и повторный брак матери. Мария краснеет от похвалы и подтверждает слова Луны, а класс тепло смеется. Позже Мария отводит Луну в сторону и спрашивает, почему она рассказала об их отношениях. В ответ Луна возвращает найденные сережки и говорит, что они с Рюта нашли их. Мария удивлена, что Луна сохранила ее сережку, и сестры обнимаются. Затем Луна извиняется за то, что не сделала этого раньше, и радуется переводу Марии. Через несколько секунд к ним подходят друзья Луны, и все они подружились с Марией. Некоторые мальчики шутливо соревнуются, чтобы завоевать расположение Марии, и все смеются. Бруто размышляет и думает, что их жизнь похожа на аниме со счастливым концом, отмечая, что если это не счастливый конец, то это еще не конец, потому что история продолжается.
Рюта и Луна продолжают идти вместе, оба явно счастливы. Особенно Луна, которая говорит, что она самый счастливый человек на свете. Потому что может с гордостью сказать, что у нее есть Рюта. Затем Луна признается в своей глубокой любви и просит его кое-что для нее сделать. Рюта, который сам хочет кое-что рассказать, взволнованно думает, что настал день, когда их отношения перейдут на новый уровень, но Луна удивляет его, попросив помочь с маршрутом. Рюта теряет дар речи от этой странной просьбы и спрашивает, что вообще значит маршрут. Позже в кафе Луна объясняет, что ее отношения с сестрой Марией значительно улучшились, но теперь она хочет, чтобы вся их семья воссоединилась и проводила время вместе, как раньше. Поскольку ее мать недавно развелась, а отец все еще любит ее, Луна видит шанс их объединить. Она даже обсудила это с Марией, которая тоже согласилась помочь. Они планируют пригласить родителей в ресторан на рождественский ужин, и Луна хочет, чтобы Рюта присоединился к ним и официально познакомился с ее отцом. В тот день в классе Луна пишет письмо отцу, когда приходит Мария, а Рюта ошеломлен, увидев Икаву, который теперь похудел и стал красивым. Акари, которая сидит рядом, тоже видит Икаву и сильно краснеет, прежде чем броситься к своим друзьям. Она спрашивает, действительно ли этот худой парень с суровым видом Икава, и когда они подтверждают, что это действительно он, она говорит, что он похож на ее идеал. В ответ Луна предлагает Акари признаться в своих чувствах, но та отказывается. Она говорит, что уже отвергала Икаву в прошлом, и если она сделает это сейчас, то будет выглядеть неудачницей. Никару так раздражает нерешительность Акари, что она убегает на крышу. Там Нишида пытается флиртовать с Никару, но она огрызается, напоминая ему, что у нее есть парень. Смущенный Нишида извиняется и сетует, что все наслаждаются молодостью, кроме него. В подготовительной школе Рюта паникует, понимая, что ему придется встретиться с отцом Луны в канун Рождества, и беспокоится о том, как представиться. Через некоторое время к нему присоединяется Луна, и они идут в ресторан, куда Мария привела их мать. Мама удивляется, увидев Луну и Рюта, и Луна объявляет, что скоро приедет ее отец, что еще больше шокирует старушку. Мария, с другой стороны, извиняется перед матерью за то, что солгала, чтобы привести ее сюда. Она объясняет, что они с Луной хотят, чтобы вся семья отпраздновала Рождество вместе, как в старые добрые времена. К всеобщему удивлению, через полчаса приезжает отец Луны с девушкой. Он говорит всем, что Луна пригласила его познакомиться с ее парнем, поэтому он привел и свою девушку. Он представляет ее всем и говорит, что они скоро поженятся. Луна так расстроена этим откровением, что начинает плакать, испортив всю вечеринку. Вдобавок ко всему, Мария и ее мать уходят, и когда все уходят, Рюта утешает Луну. Дома Луна все еще очень расстроена и избегает разговора с тетей. Чувствуя себя беспомощным, Рюта предлагает уйти, но Луна хватает его за одежду, умоляя не оставлять ее одну сегодня вечером. Рюта краснеет и говорит, что ее отец будет дома, но Луна отвечает, что он, скорее всего, останется со своей девушкой. Когда он колеблется, Луна начинает плакать еще сильнее и спрашивает, бросит ли он ее, как ее отец. В порыве страсти она обнимает Рюта, и они натыкаются на стену, случайно выключая свет и оказываясь очень близко друг к другу. Затем Луна просит Рюта обнять ее крепче, и он подчиняется, но замечает, что ее тело непривычно горячее. Он измеряет ей температуру и понимает, что у нее жар. Рюта начинает паниковать и решает отвезти ее в больницу. Но сначала он относит ее в комнату, укладывает на кровать и ухаживает за ней. Тем временем Ниши стоит у ресторана, где работает Никару, и собирается признаться ей. Когда он подходит, у него сдают нервы, и он убегает в подготовительную школу Сакии. В конце концов он находит Сакию спящим в комнате и будет его. Затем она говорит, что будет ждать его, пока не закончатся экзамены, и тихо уходит. К ее удивлению, Сакия просыпается, зовет ее обратно и игриво ругает, прежде чем предложить свой шарф. Ниши, который это видит, чувствует себя разбитым, но его тоже прерывает звонок от Акакавы, который взволнованно сообщает, что началась прямая трансляция Кена, и Ниши спешит домой. Акари тем временем краснеет, глядя на фотографию Акакавы. С другой стороны, Мария беспокоится о Луне после провальной вечеринки и внезапного заявления отца. Вернувшись домой к Луне, Рюта засыпает, держа ее за руку, после того, как позаботился о ней. На следующее утро Луна, которая уже полностью выздоровела, с удовольствием пьет чай и радуется, увидев лицо Рюта в рождественское утро. Она дарит ему подарок с амулетами, а он говорит, что у него тоже есть подарок для нее. Затем он появляется в костюме Санта-Клауса, чтобы поздравить ее с Рождеством. Он нервно дарит ей серьги с лунными камнями, ее любимыми камнями, и она в восторге. Луна говорит, что выросла, и что видеть Рюта, а не Санта-Клауса, приносит ей радость.
Она также решает принять счастье своего отца и позволить ему самому выбирать свой жизненный путь. Рюта тем временем думает, что они еще молоды, и у них впереди много времени, чтобы расти, узнавать новое и быть счастливыми вместе. В ресторане Луна рассказывает Никару о провальной вечеринке, отмечая, что год был странным, но веселым. Она признается, что ей странно, что у них с Рудо не было ничего интимного, хотя они были наедине. Ниру дразнит ее, говоря, что он воздержался, потому что Луна была больна. Он добавляет, что Луна думает о Рюта и что она действительно влюблена. Услышав это, Луна понимает, что это ее первая настоящая любовь и что она впервые может поделиться этим с Рюта. Позже, прогуливаясь, Рюта и Луна замечают фотостудию и заходят внутрь.